себе коротку Лидию Сергеєву. Будь вы вона ж перелякала. Виходьте. Я хочу нагородити грамотою Вижгородської районної ради коротку лігію Сергіюну за ентузіазм, небайдужість, активну участь в житті міста, району, країни, особистий вклади патріотичного виховання підростаючого покоління та активну громадянську позицію. І від себе сказати, що я вас дуже люблю, поважаю і дуже вдячна за те, що ви така є добра і світла людина. Станіслава Миколайовичам приготували солодощі. Служу українському народу. Це для вашого журу. солодощі. Я думаю, ви сьогодні будете святкувати, так що згадайте солодкими словами. нас. Всього вам найкращого! всім вам здоров'я і дай Боже, щоб ви. Так як ви почуваєтеся, так довго жили, і що вас було все тільки найкраще і в ваших родинах. Все найкраще наступним до слова. Запрошується заступник вижгородського міського голови Ростовцев Олександр Миколаєвич. Ну, так, дуже приємно вас всіх бачити, ваші посмішки, Ми спілкуємося доволі часто. Ну, мені... Я тільки приєднуюсь до слів Марії Степанівни, що завжди ми вам допомагаємо, завжди нам приємно вам це робити і завжди це будемо робити. Вам найголовніше здоров'я, щастя і ваша усмішка для нас дуже велике значення має. Тому ще раз приєднуюсь. До привітань всім вам. Всього друга. До привітань. Також хочу приєднатись голова ВГО молода країна, Пещерін Андрій Євгенович. Здравствуйте! З праздником вас! Уважаемый Петр Єгорійович, бажаний любими намір селі хор. Уважаемые ветераны, хочу э, коротко сказать, говорят, молодая Украина все в спорт, с каждый. Ну, э, не, не буду просто, э, не только спорт. Когда мы занимаемся детьми, я всегда всем рассказываю, спортсменам и кружковцам, что самое важное, что есть это опыт. И да, сейчас люди, скажем так, среднего возраста, моего возраста. Чем-то занимаются, двигаются, но зачастую забывают про опыт. А опыт он нужен детям, детям, которые в силу таких ситуаций в государстве немножко забыты, помощь нужна детям, помощь нужна ветеранам, помощь нужна э, не очень забеспеченным, социально незащищенным не своем население. Этим мы занимаемся. И, э, пользуясь случаем, я хочу сказать, что много лет э, нас связывают. Дружба с районными и городскими организациями ветеранов, мы помогали и будем помогать, но это не самое важное. Важно, что мы вас слышим. И э, я хочу сказать, извините, что я это скажу, я блокируюсь не, не в мэры, не, не в город. Мы э, занимаемся областью, я хочу на уровне области защищать наши интересы. Я озвучу те вопросы, которые э, мы хотим на уровне области решить. Первый и самый важный. Ну, их нельзя сказать самые важные. Назову на их три. Это, э, это транспорт, потому что это напалело. И я хочу сказать, что вместе с Горганом с сейчас начата э, в администрации, инициирована э, программа перевода транспорта на коммунальный. И это мы будем защищать. И то, чтобы это было не в частных руках, когда фальшиво прописываются маршруты, а чтобы транспорт был коммунальным. И тогда не будет проблем с неважительным отношением к пенсионерам не будут высаживать с автобусов, и пускать подвое. мы будем за это бороться второй пункт, который я слышал и слышу, и то, что мы будем защищать это предоставить аптеку недалеко от того помещения которое вам выделили аптеку со специальными ценами с пониженными, которые могут пользоваться только ветераны Надеюсь, что и город, и Мария Степановна, и, э, и все, все эту идею поддержат, и какие-то централизованные дотации от района и от города будут на то, чтобы так было, так должно быть. Ну и, конечно, э, тарифы тоже будем бороться, это не уровень города, но на уровне района, целевые дотации мы будем что-то пытаться в этом вопросе сделать. Обещаю, что ну, поскольку город дал помещение... Мы поможем с мебелью, ремонт там есть, с мебелью поможем на помещении. И любимый нами хор не будет забыт. Я не смог вынести на сцену сегодня все наши подарки, но подарки будут на места доставлены членам хора. С праздником!